Это микрорайон города Героя Дно. Поясню почему он герой у меня назван. Так как здесь остались только героические люди. Нормальные давно уже покинули богом заброшенный край. Заводской микрорайон имеется в городе, в котором проводятся капитальные ремонтные дорожные работы внутри микрорайона. Город был основан в 1897 году, а съемка ведется 27 июля 2012 года. Ведутся ремонтные работы капитальные по улице Заводская, дом 4, дворовая территория. Как мы видим, первый слой дорожного покрытия твердого. 5 дней спустя после укладки мы наблюдаем интересную ситуацию. Что мы видим? Дорожное покрытие разрушается. Подходим к нему и смотрим. Что мы видим? Мы видим слой менее 1 сантиметра. Мы видим липнин, который соответствует мазуте. Субстанция не соответствует ГОСТу, значит. Она на 5-й день в пластилиновом состоянии. Произведено покрытие без соблюдения технологии, без связующего слоя, тонкое. Дальше мы ищем что-то тоже похожее на асфальт. Но как видимо, мы не найдем в принципе ничего подобного на этом протяжении участка. Опять такая же история. Как мы видим, ранее было бетонное основание, которое не вычищенное, не пролито связующим материалом. Слой положен, как мы видим, опять менее 1 сантиметра. Вот он. Спокойно отстает от бетонного покрытия. Под бетонным покрытием мы видим влагу. Итак, это будет продолжаться по всему двору заводского микрорайона. Через несколько лет, когда это все, можно так сказать, сооружение развалится, нам администрация скажет, что были выделены деньги на капитальный ремонт. Строительство больше капитального ремонта вам не будет целых 20 лет. А значит, мы опять остаемся без асфальта в дворовых территориях, где живут люди, где рождаются молодые граждане России и умирают старики, не дождавшись хороших времен.